Вечный фитиль. Вот так вороночку быстренько сделаем. Не могу сказать, что проверенный дедовский способ, но из современного мира самый лучший — это разжечь костер, салфетки, масло, любое. И вперед. Ах, Джон, сколько чеснока. Ага. Сейчас хорошенько начистим все. Вкусненько все будет. Джон. Это с прошлого раза остались, да, походу? Все. 2 секунды. Любой костер разожгете. Такое тоже бывает. Я даже вырезать не буду этот момент. А то смотришь, у всех все гладко, четко. И смотри, рассыпались. Гладко, четко. У нас тоже бывают вот такие моменты. Так что